Я всех приветствую. Сегодня мы смотрим на встречу с мужчиной. Когда будет встреча и с кем? Когда будет встреча и с кем? Мне пришел такой расклад, да, из потоков. Давайте смотреть, кто у нас выходит. Так, идет мужчина, идет действительно мужчина, с которым вы уже знакомы, с которым у вас уже были длительные отношения, либо длительное общение, но что-то пошло не так. То есть как будто бы мужчина в последний момент засомневался. То есть уже могло быть сделано вам предложение, либо уже вы чувствовали, что намерения пошли в более такую серьезную, да, сторону для вас. Но мужчина как будто бы в последний момент просто от вас отгородился, да, даже можно так сказать. То есть он стал как-то пропадать, не отвечать на сообщения, стал как-то, может быть, где-то вас игнорировать, не появляться дома, да. То есть тут разные могут быть все-таки ситуации. Да, он действительно винится перед вами, он винится, что он мог бы поступать с вами по-другому. Он понимает, что он поступил жестоко с вами, он жестоко с вами поступал. Постоянно были, знаете, это были не измены. Это было желание вот этой ревности вашей, да, вот вас изводить, да, вот как мужчины это любят делать, чтобы подтвердить любовь, да, от девушки своей. Они начинают изводить, начинают, что да ты знаешь, какой я павлин, да, начинает везде трясти своим хвостом перед другими бабами. И вот это все продолжается и выливается в расставание. Сейчас, конечно же, девочки, ну, вы переживаете, вы не знаете, что вам делать. Хотелось бы как-то от него что-то услышать, хотелось бы какие-то, может быть, оправдания его. То есть вы в обиде сейчас находитесь, вы в обиде, вы закрыты от этого человека, потому что вы понимаете, что поступал он с вами неправильно. Да, но при этом он, знаете, у него идет страх. У него идет страх, то что как будто бы ревность какая-то, да. Он переживает, что вы сейчас кого-то нашли. То есть у вас однозначно есть поклонники, да, у процентов у 40, кто меня смотрит, да, этот расклад подойдет. У него действительно, он думает, что у вас есть мужчины еще помимо него, понимаете? И у него уже идут переживания. Он уже понимает, что он не пуп земли, видите, 5 кубков. Он уже переживает, что он не на первом месте, понимаете, для вас. Вот что самое страшное для него, потому что он же мужчина-победитель. Вот у нас была карта, да, то есть ему важно побеждать, ему важно для женщины быть каким-то ориентиром, да, в жизни. И сейчас он ищет шанс, вот у нас даже туз пентаклей, он ищет шанс как-то к вам подобраться, связаться с вами даже, или найти в себе силы, да, для этого, потому что когда мужчина чувствует себя виноватым, да и неважно, да, не только мужчина, даже когда мы, девочки, чувствуем себя виноватыми, все равно же нам же тяжело пойти первыми, да, на примирение. Так, что еще ты мне расскажешь, давай. Угу. Действительно, знаете, у него идут такие мысли, он думает, что у вас все хорошо. Вот знаете, что вы настолько уже самодостаточная, что вы можете и дать как следует, да, и себя как-то и защитить, и обеспечить. То есть он считает, что вы полностью сформированная женщина. И у него всегда вот, ему нравились именно самодостаточные, которые могут себя обеспечить, могут сами себе на хлеб заработать. То есть мужчина именно такую женщину себе всегда искал. Также, знаете, у меня даже мать вот идет. Опять же, это мелочи, да, не у всех может сходиться. У меня даже идет, что мать у него была такая, то есть вы как будто бы похожи на его маму. Но при этом, вы знаете, он с вами всегда чувствовал ниже себя, вот ниже вас, как будто бы уровень был не тот, да, и он понимал, что он вас в каком-то смысле даже недостоин, понимаете? Он понимал, что он вас недостоин, и от этого шли его вот эти комплексы, шли постоянные метания, то туда, то сюда, не мог как-то остановиться, не мог прийти к какому-то решению с вами. Так, что еще он мне скажет? Да, у него сейчас есть зависимости. Мужчина в зависимостях находится, может выпивать, может вот, ну, вы понимаете, да, что
То есть у него действительно идут моральные страдания, потому что человек не может же просто так употреблять, он же всегда что-то закрывает, да, какие-то свои потребности. Он мне, знаете, что говорит? Какой-то хитростью хочет вас вот опять встретиться, да, с вами, возможно, где-то вас подкараулить, где-то подождать, где-то внезапно подъехать. То есть идет какое-то вот такое вот продумывание плана, знаете, вот когда появится. Так. Да, при этом он вас считает такой ведьмочкой немножко. Он считает, что вы как будто такая ведьмочка, очень умненькая, но при этом не даст себя в обиду, да, вот потому что у нас идет королева жезлов, тут и котик, да, то есть интуиция, какая-то кошачья такая манкость, да, женская. Вот, это же тоже не у всех есть, и он вас за это ценит до сих пор, да, то есть это как-то тоже может проявляться. Давайте еще посмотрим, что там он нам скажет. Но при этом, конечно, идут зависимости, идут переживания какой-то вот мужской такой неудачности. Все-таки по жизни он неудачник, у него много действительно не сложилось то, чего он хотел. То, чего он хотел, у него не складывалось. То есть мужчина, по сути, не нашел себя. Он, конечно, может и зарабатывать, ну, где-то средний. Вот я не чувствую, что он хорошо зарабатывает. То есть есть какое-то разочарование, что ни детей, ни семьи, нету какого-то вот общего такого счастья, да, для понимания человека. При этом, знаете, встреча будет вот в ближайший месяц. Вот я вот так вот вижу, потому что у нас везде тузы, везде вот какие-то небольшие, да, цифры в раскладе. Это однозначно, что это будет ближайший месяц, может как время года, да, уже засчитываться, это где-то до лета, да, это максимум уже летом он будет проявляться. То есть тут мужчина уже готовится, уже строит планы, как к вам подобраться. Да, ну у нас, видите, вот 2 туза идет, то есть это месяц, это какое-то небольшое количество времени.